Мы друзья. С виду мы не очень схожи. Петька толстый, я худой. Не похожи мы, а все же нас не разольешь водой. Дело в том, что он и я закадычные друзья. Все мы делаем вдвоем. Даже вместе отстаем. Дружба дружбою, однако, и у нас случилась драка. Был, конечно, важный повод, очень важный повод был. Помнишь, Петя, что-то Вова позабыл, и я забыл. Ну, неважно, дрались честно, как положено друзьям. Я так стукну, я как тресну, он как даст, а я как дам. Скоро в ход пошли портфели, книжки в воздух полетели. Словом, скромничать не буду, драка вышла хоть куда. Только смотрим, что за чудо, в нас ручьем бежит вода. Это Вовкина сестра облила нас из ведра, с нас вода ручьями льет.